Всем привет! Мы снова выбрались с собакой на прогулку на небольшую, с костерком, с едой, с водичкой. Решили, в общем, погулять, пока хорошая погода. А погода сегодня в Волгограде действительно хорошая. На небе такие небольшие облачка сейчас, но очень тепло, сухо, чисто, самое главное, и хорошее настроение. И у меня, у собаки. Вот она, кстати. Так, что насчет собаки скажу. Капельницы мы уже ставим по чуть-чуть, то есть один раз в день. И... Ой, Венка там запуталась, ужас как. Давай распутаю, Вен, иди сюда. Ой, боже ж ты мой, Венка. Ну-ка, встань. Чё ты кусаешься, а? Чё кусаешься? Ну, чё ты кусаешься? Ой, господи, боже мой. Собака ты собака. Ну-ка, вставай. Все, нет. Ой, ну-ка. Вот, все. Вена. Сейчас накажу. Все. Значит так, что собаки? Капельницы мы ставим один раз в день. Уже по 70 где-то миллилитров, хотя мы ставили по 100 миллилитров, причем 2 раза в день, то есть 200 миллилитров на один день. Вот сейчас, в принципе, уже отказываемся. Сегодня еще я поставлю, может быть, завтра или послезавтра я уже ставить не буду. Собака сама водичку пьет. Питается она еще мало, ну, выбирает большей части. Например, если смешать кашу с курицей, например, да, с рыбой, с говядиной, то собака выберет говядину. Даже если ее мелко порежешь, собака выберет говядину, а кашу гречневую вот, она есть не будет. Пробовали крутить, перекручивать, давать фаршем, но собака есть кашу отказывается. Она просто выбрать не может, поэтому она предпочитает не есть совсем. Мне кажется, это выкобенивается, потому что как бы по анализам у нее все нормально было. И ну, я считаю, что она просто слишком сильно зажралась у нас, потому что она уже поняла, что если она, допустим, не будет есть кашу, мы дадим ей что-то повкуснее. Вот. И она тем самым нами манипулирует и требует свое. Так. Обнаглела, короче, эта собака совсем. Вот. Что еще сказать? Ну, питаемся одними таблетками. Это и так понятно. Врач прописал штук 10, наверное, разных лекарств от желудка. Ну, точнее, не от желудка, а для пищеварения, для там печени, для почек и все такое. Так, что сегодня у нас на обед? Что я с собой взяла? Ну, кому интересно, да? Некоторым нравится, что я показываю, некоторым не нравится. Кому не нравится, может не смотреть. Вот, значит так, это курочка с картошечкой, и там я еще ее посолила, поперчила, приправки всякие добавила. В общем, даже сейчас это пахнет прям очень вкусно. Я не знаю, я голодная, конечно, наверное, будет самая вкусная моя еда в мире. Я ее на углях поджарю и покажу потом, как она будет выглядеть. Вот, Янка уже требует это, уже сидит, ждет. Так, вот это я специально взяла собаке, это такая же курица, как у меня, просто она без приправ, без соли, без всего, чтобы давать Венке, потому что Венке вот это нельзя. Вот, и я сразу решила подумать об этом. Вот это вот салатик обычный, помидорки, огурчики, масло, ничего такого нету. Все это ели, все это знают. Так, что, вода, хлеб, спички, собака. Вроде пока все. Больше ничего не взяли. Что еще? Ну, ножик еще. Ножик у меня новый. Недавно купленный. Сейчас я его покажу, кому интересно, опять же. Некоторым интересно, некоторым нет. Так. Так вот он выглядит. Сталь Х12 МФ. Рукоять береста. Хороший нож. Сталь тоже хорошая. Не тупится. В общем, хорошая. Сколько раз я уже ходила с ним на костры всякие. И он
До сих пор я его ничего ни разу не точила. Заточили мне его на кузнице. К нему в комплект идут ножны из кожи. Вот такие вот. В общем, мне нравится. По крайней мере, без ножа ходить очень трудно. Ничего не порезать, не там кору с дерева там не содрать, еще что-нибудь. В общем, вещь хорошая. Кому интересно, стоит он 4,5. Примерно там 4300, 4200. Так где-то. Не помню сейчас точно. Ну что, у меня получилось вот так вот. Картошка немного подгорела, но ничего. Она внутри прям такая хорошенькая. Курица меньше подгорела. И в принципе можно отличить, где сильно подгорела. Вот, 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 вот. Это картошка. Вот тоже с этой стороны. Где мало курица. Ну что, такой вот у нас обед на сегодня. А у собаки обед вот такой. Сырой. Ничего, ей понравится так же, как мне вот это. Вот что делает. Зарывает. Курицу зарывает. Вот зараза такая, а. Вен, ты же не вернешься, что ты роешь? Ну, ребята как, а? Венка. Все, зарыла, все. Нычка.